Danse tout contre moi, danse. Les salés, les pas, la cadence. Fais couler des gouttes de sueur sur mon cœur. Danse tout contre moi, danse. Que tes jambes mouillées s'avancent. Je sens te battre la fureur de ton cœur. Belle Andalouse, fruit dangereux du sud de l'Espagne, fidèle et jaloux. Fais balancer ton corps de gitane, belle Andalouse. Quand le feu dévore tes yeux d'animal, brune et jalouse. Pour le chasseur, la proie idéale. Danse tout contre moi, danse. Ne crains pas ce que les autres pensent. Pose ta main tout en douceur sur mon cœur. Danse tout contre moi, danse. Ne prends pas cet air d'innocence. Tu sais très bien que tout à l'heure je prendrai ton cœur. Belle Andalouse, fruit dangereux du sud de l'Espagne, fidèle et jalouse. Fais balancer ton corps de gitane, belle Andalouse. Quand le feu dévore tes yeux d'animal, brune et jalouse. Pour le chasseur, la proie idéale. Маша Шевченко! Очень классное выступление, настоящий Тореадор. Кстати, ты как, волнуешься? Да. Зачем волноваться? Не надо, все же хорошо. Я очень боюсь разочаровать людей, которые за меня болеют, потому что много людей на меня надеются и поддерживают. Ну, не хочу их ожидания. Мне кажется, у тебя все получилось. Говорят, что сложнее всего превзойти самого себя. Вот мне кажется, опять же, у тебя сегодня это получилось. Уважаемые судьи, снова вам слово. Слава. Маша Шевченко для меня какая-то удивительная участница. Она стоит таким особняком.
если сравнивать с другими ребятами, другими выступающими. Это очень взрослая девочка. Сегодня была настоящая коррида, и мне казалось, что это коррида души человека. И слова Маши о том, что цирк — ее дом, совершенно пронизаны искренностью и правдой. Это чувствуется, потому что слова ничего не значат, если человек не чувствует в творчестве, в искусстве вот эту самоотдачу, эту безграничную какую-то вот растворение в искусстве. И это я вижу. Не ребенок и не взрослый. Это человек искусства, циркового искусства. Это потрясающе. Это у меня ощущение, что я прикасаюсь к чему-то невероятному, огромному и бесконечному. Мне хочется, чтобы судьба непосредственно Маши, безусловно, сложилась прекрасно, и она это заслуживает, а также раз она чувствует в себе, что она появилась на этой сцене не просто ради победы, а с какой-то миссией. Мне очень хочется, чтобы голос Маши, ребенка, в любом случае, ребенка был услышан, и чтобы наши дети занимались в чудесных условиях. Если они показывают такой уровень потрясающий, и делают они, посвящая себя, гробя свое здоровье в ужасных условиях, но мы, взрослые, должны как-то об этом позаботиться. Я просто призываю абсолютно всех не просто голосовать, а еще каким-то образом участвовать. Наверняка нас смотрят разные ребята. Поэтому я надеюсь, что ты сегодня получишь и классное зрительское голосование, но и ко всему мир услышит, отзовется. Я не знаю, это ли здание, другое здание, не имеет значения. Очень важно, чтобы у вас были условия, и вы развивались полноценно. И чтобы, если вы посвящали себя искусству, то мы об этом позаботились. Спасибо вам большое. Спасибо. Дідьо. Маша, ти переживаєш, бо хочеш виграти 500 тисяч гривень. Немалі гроші. Тільки не вздумай ті гроші давати на цирк. То твої гроші особисті. Я зразу їх поділю. Стоп. А держава має сама дати гроші, щоб наші українські діти займалися в людських умовах. Так чи ні, люди? Да. Спасибо. Конечно. Маша, ти з вищої ліги. І правильно, сьогодні в ефірі я побачив дітей, які справжні лідери. Для того, щоб зайти дуже далеко, це треба мати характер. Характер перемоги. В тобі він є. Оплески для Маші. Спасибо большое. Ігор Васильович. До речі, Маша, краще побудувати новий цирк, ніж ремонтувати старий. От, наприклад, нові стадіони крутіші, ніж старі. Це моя думка. І дай Бог, щоб знайшлися люди. Я не дуже вірю в державу нашу з багатьох причин, з точки зору підтримки вас. Але я сподіваюся, що філантропи і любителі цирку знайдуться. Ти, звичайно, як правильно сказав, дійсно з вищої ліги. Ти надихаєш, як це не смішно звучить, ти показуєш клас, ти самовіддана. Ти артистка, і ти людина мистецтва. Тут я погоджуюсь уже зі Славою. І я в кінці того виступу піймав себе на думці, що мені хочеться спробувати підвістись за ногу і отак от підвіситись. Ну я цього не буду робити, тому що у мене смокінг. Ні, до побачення. Ні. Ігор Васильович, це можна Просто зробити. ти надихнула мене. Ну співати я вже так не зможу. Я задихався після співу попереднього. Маша, ти крута. Спасибо.